Мої хороші, мене звати Мар'яна Черкасець. Ви дивитесь ютуб канал Астрофеномени. І сьогодні ми запросили в гості міжнародного астролога Влада Роса. Будемо розбирати різні питання, зокрема стосунки України з Сполученими Штатами Америки та іншими країнами. Не перемикайтесь, буде цікаво, багато ексклюзиво. І не забудь підписатись. Влади, вітаємо вас на нашому каналі раді вас сьогодні бачити. Пропоную розпочати нашу тему саме із питань допомоги від країн до України, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Власне після цього всього масштабного конфлікту, після того як Україну принизили, як ви вважаєте, чи будуть залишатися поставки зброї поставки допомоги фінансової для нас? Ну, от нас добивается, чтобы Зеленский вышел и превселюдно на камеру извинился, но Зеленский этого делать не будет. Поэтому я думаю, завтра Дональд Трамп выйдет, он тем более уже предвосхитил свой выход завтра с каким-то очень важным сообщением. Я думаю, что он объявит о том, что он встретится с Лили Путиным. Ну и, конечно, поставки вооружения ненавистным Дональдом, вернее, там, Джо Байденом, он прекратит. И все, все заблокирует все, что идет в Украине. инфи страны в этот период будут нас поддерживать, в Крыма, например, Великобритания и так далее? Безусловно. Великобритания становится нашим главным, самым близким значит, страной или как-то человечеством. Тем более нас принял король. Это, уже, это говорит о многом. Если Зеленского принял король, значит, Британия будет за нас горой стоять. Ну и британцы уже говорят, что они готовы нам устроить абсолютно <связь> закрытое небо. Мы о нем мечтали в 2022 году. Вот британцы говорят, что они нам это сделают вот в 2025 году. Да, и предоставят пехоту. Но будем смотреть. Мы же понимаем, что они до сих пор хотят примирить Зеленского и Трампа. Но это теперь невозможно от слова совсем. Я вообще считаю, что Господь Бог отвел отвел Зеленского подписывать кабальный договор по землям Украины редкоземельным ситуациям. Владимир Зеленский, не подписывай эту гадость. Пускай идет Дональд Трамп тебе на колени становится и прям молит тебя о том, чтобы ты это подписал. Но без гарантии безопасности все равно не подписывай. Владик выуважает, что может США распечатать допомогу для Российской Федерации и к помсту для Украины. Нет, ничего такого не будет. Мало того, они еще и не будут. Значит, убирать с них санкции. Санкции уберут только после того, как будет объявлена победа в Кремле, что Россия победила НАТО. Вот, в общем, ну, скорее всего, это может произойти 9 мая. Ну или раньше, как я всегда говорил, 5.05.25 может это случиться. Могу сказать только одно. То, что Россия точно теперь будет поставлять газ в Европу, а труба будет теперь американская, Nord Stream 2, и американцы эту трубу берут под себя, это 100%. Поэтому удар под дых Украины происходит через Газпром, через, через ту трубу, которая будет идти в Германию. Поэтому, дорогие друзья, никогда не верьте ни западным странам. Они а Америки, не верьте никому, там чисто все про бабки, чисто все про интересы. Слава тебе, Господи, Зеленский не сдал редкоземельные значит, минералы Украины и не подписал. Пускай Дональд Трамп мечтает о наших редкоземельных ситуациях, а мы ему сложим вот этот средний палец». Влад дякую вам за відповідь. Отже, полковник США Дуглас Макгрегор заявив про те, що з'явились прямі зв'язки між Україною та другою спробою вбивства Трампа. Невже будуть нам шити іще, власне, і ще власне ці старі напади, які відбувалися напередодні виборів у сполучених Штатах. Ну, На самом деле, больше всего заинтересовано в уничтожении Дона Трампа та силікована дальдаліна Пейпалмафії, яку вас завляє Пітер Тільда із такою. фашист, немец, родившийся во франкфурте на Маде в Германии. И, и это вообще реинкарнация Генриха Гиммлера. Я посмотрел по гороскопу, у них совпадает там и тот весы 7 октября, и тот весы, там очень переплетены планеты, луна в Козероге. В общем, ну, это, я думаю, перевоплощение Генриха Гиммлера. А поэтому они заинтересованы убрать Дональда Трампа и поставить свою креатуру. Это, конечно же, Джей, Джей Дивенс, который фактически испортил переговоры Зеленского с Дональдом Трампом. Фактически это он во всем виноват, что вот такая вот ситуация плачевная случилась в пятницу значит, 28 февраля. Поэтому заинтересованность в этом есть Москвы, PayPal-мафии. Трамп это не совсем 100% московский человек. А вот Илон Маск, даже фамилия говорит о том, что он московитянин, это точно человек Москвы. PayPal мафия вместе с Джейди Дивенсом это точно московиты. Ну и этот Тиль, который является тайным значит, правителем ордена Силиконовой долины, тоже московит. Поэтому, прежде всего, Москва заинтересована в уничтожении Дональда Трампа, а скинуть это все нужно, наверное, опять на залужного. Потому что именно он, по некоторым сведениям, перерезал Nord Stream 1. Uh, да, и уничтожил газопровод, uh, значит, <coughs> uh, Газпрома, вот, наверное, опять на какого-нибудь залужного все это сбросится, сбросить на кого-то украинца, а может на Буданова в этот раз. Как вы считаете, что может импичмент Трампа у продолжения 25 -го года? Не успеют это сделать, тем более обе палаты, они республиканские, Палата и нижняя палата, да, сама выборщиков у них и Конгресс, все полностью невозможно. Сейчас в ближайшие два года импичмент невозможно от слова совсем. Даже если Дональд Трамп кого-то убьет, Верховный суд говорит о том, что президент Теперь Америке способен даже просто убить кого-то, и ничего ему за это не будет абсолютно. Такое было постановление чуть ли не монархическое, не королевское, а именно Верховным судом, буквально в конце правления значит, Байденом. Вот. Но случится другое: случится Майдан, я думаю, он состоится осенью этого года, и в нем будут принимать американские люди, и они будут свергать американского президента. Поэтому Таймс-сквер где-нибудь в Нью-Йорке или возле Конгресса, возле Белого дома. Ожидайте обязательно, дорогие друзья, Майдан незалежности да, в Америке. Я могу сказать больше, рейтинг Трампа настолько уничтожится к концу этого года, что никто не потерпит существование этой банды и мафиозной структуры, которая оторвалась до власти и объединяет свои усилия. С московитянами. Вот. А, поэтому мы даже сейчас видим, что их союзник Москва, а их враги теперь Европа и Украина. Только европейцы еще до сих пор не поняли, что они тоже враги теперь а, Вашингтона. Они еще до сих пор не поняли, что надо помогать Украине и не надо нас полукать на то, что Зеленский должен помириться а, с Дональдом Трампом. Я еще раз говорю, Зеленскому ни в коем случае нельзя унижаться и ни в коем случае не просить никакого прощения. Прощение должен на колени к Зеленскому значит, приходить сам Дональд Трамп и умолять подписать редкоземельные значит, минеральные договоренности, но только если будут даны гарантии безопасности со стороны США, а это пятая статья НАТО, на мы не согласны. Владно, а як на рахунок того, що Британія почала тиснути на Зеленського, щоб він відновив відносини з США і власне проявити певну повагу до Трампа про це сьогодні, наприклад, писали The Times. А, Якщо на це не піти, то які ризики є? Якщо власне піти, чи залишаються ті ж самі ризики? Дональд Трамп не може не піти, на значна к нам, на наші уступки. Он не может, и, дорогие друзья, извините за такое выражение, просрать Украину. Потому что все смеялись над Джо Байденом, когда он просрал Афганистан. Если то же самое сделает Трамп, ну, он будет самым жалким президентом за всю историю Америки тогда. Ну, он и таким уже, как бы, и так становится. И так всем ясно, как он отворачивается от цивилизованного западного мира. Он хочет сейчас разрушить ЕС. Но если Зеленского хотя бы приняли в Белом доме, и там его оскорбили, специально все делали, вывести из психологического состояния Зеленского, это все было специально сделано, никакой спонтанности там не было. Для того, чтобы вывести из равновесия Зеленского, там присутствовал как раз Джейди Венс. То если Зеленского еще и встретили в Белом доме, то когда приехала туда Кая Калас, министр иностранных дел Евросоюза, ее даже не встретил Марк, этот самый, как его фамилия, Рубиня, Рубин, да, или как там его. В общем, человек, представляющий Госдеп Америки, не встретил Каю Калас, министра иностранных дел, министр иностранных дел Америки, ее не встретил. Сказал, не было времени. Да? Вот. Поэтому, дорогие друзья, началась война против Европы. Европу хотят развалить на запчасти, чтобы каждая страна была сама по себе. Уничтожить евро, все, что касается демократии, либерализма в Европе, все должно быть уничтожено. К власти в Америке пришел Муссолини, а Гитлер сидит в Москве. Дякую, В ЗМІ Сполучених Штатах Америки розпочалися різні антиукраїнські наративи, антиукраїнська пропаганда дійсно набирає своїх повертів у Сполучених Штатах Америки. Це помста Трампа чи є все ж таки дотик рук Кремля? На вашу думку, ну каже, без Кремля тут не обходиться. Єсно, це Кремль это все, що стосується московітянами. Ну і, звісно, это все діло. Дональд Трамп может даже принять решение, что всех украинцев депортировать, даже тех, которым была оказана помощь во время войны. Да, и а, те люди, которые после 1922 года туда приехали, они, могут быть, тоже одним рощерком пера Дональда Трампа просто выселены из Соединенных Штатов Америки. И это несмотря на то, что есть закон, что до середины следующего года наши беженцы, которые там от войны спасаются... Но их все-таки Дональд Трамп может выселить. Да. Точно так же, как лишить помощи Украине, я думаю, что завтра он будет успешно это делать. Потому что Зеленский не поклонился ему в ноги и не вылезал его зад, как все это делает вокруг него. Начиная от вице-президента и качая Илона Маска, который сказал, что он любит настоящей, абсолютнейшей гетеросексуальной любовью своего значит, царя. Ну і ми пам'ятаємо під час зустрічі американської сторони із російською стороною, коли власне Росія запропонувала Сполученим Штатам Америки підписати угоду із ними про корисні копалині копалини. А чи піде на це бізнесмен Трамп? Ну Там все вже говорено. Москва просто предложила гораздо більше того, чого підложив Зеленський. в своем подписании договора о редкоземельных минералах. Москва отдает весь Северный Рядовитый океан, разработку все, что там ископаемых в Донецкой области, Луганской, которую они захватили, все это будет добывать американские компании. Они отдают полностью под поручение, под газотранспортную систему всю свою американские, все труба будет уже американская везде будут американские компании, связанные с нефтью, газом там и так далее. Поэтому Раша сильно продалась очень серьезным образом. Ну а теперь совсем не знаю, зытники за что они воевали, потому что фактически все будет сдано значит, Вашингтону. Практически руководство всех нефтегазовых компаний, особенно по добыче и открытию новых каких-то Значить, шельфа, особенно нефть, в северному лідові океані, океанії Газа, все повністю передається американським компаніям. Ну, давайте також поговоримо про фронт о, власне про війну в Україні. КНДР і нова партія військових. Чому вони з'явились? Невже мало їхніх солдат повернулись в чорних пакетах назад? Ну а что делать? Надо как-то участвовать в войне, значит, какой-то опыт нарабатывать. Да? Вот говорят, что некоторые даже китайские уже появляются в войне, Значит, Я точно не, не уверен, но хотя вот по звездам некоторые значит, люди да, из Китая все-таки присутствуют. Они наблюдают. Они не сколько воют, они просто наблюдают за тем как обучаются дроны, как летят. То есть китайские войска есть тоже на Донбассе, но они не участвуют в войне. Они как в бинокль наблюдают, как идет война, как дроны туда-сюда. Ну а корейцы, конечно, готовятся, северокорейцы к войне, к Южной Корее, поэтому они тоже все это дело изучают. Им очень важна эта практика, потому что они понимают, что теория-теория, а практическая война – это супер-классно, и мы можем типа дойти до Сеула и взять его. Так думают люди, находящиеся в Хениане. Дякую, Владимир. Светит нам деокупация каких-то национальных пунктов в этом году, согласно астрологичных прогнозов? Я думаю, все мы должны шарашить неожиданными своими решениями. Тем более у нас теперь прекрасный новый главный командующий. Я всегда говорю, что человек, которому 42 года исполнится, он проявит себя очень серьезным образом. Сейчас я без озрения совести могу сказать, что это дропаты, и он совершает плюс чудеса техники. А вдруг неожиданно мы вошли опять в центр Торецка. Можете себе представить тот город, который мы вроде бы оставили. но теперь опять там, и наш флаг в центре Торецка. То же самое происходит под Покровском. Мы просто отбили все, что туда лезло. И Покровск теперь наш. наш. То есть, все, что там шевелится на Покровском направлении, которое под командованием Дропатова, а у него интеллект и искусство военное, сноровка, наверное, даже не хуже, чем у Залужного, а даже и лучше, чем у Залужного. Поэтому у нас в ближайшее время могут ожидать очень классные, как бы, хорошие ситуации. Ну, а если он будет, в конечном итоге, я думаю, что Зеленский его сделает главнокомандующим, да? То есть вместо Сырского, да, и, конечно, его важные решения в Курской области тоже могут привести к хорошим и важным ситуациям. Но очень хорошая ситуация будет у нас апрель, май месяц. И там могут быть всякого рода сюрпризы. Ну, и мы готовим все-таки в последнее время наши тренбиты, баллистические ракеты, которые должны полететь на Москву. Я считаю, что война справедливо не может закончиться, пока баллистические ракеты не полетят по Москве. Москва не сможет отбивать С-300, С-400 наши баллистические ракеты. И будут уязвимы очень серьезно мавзолей Владимира Ленина. Я считаю, это главная цель, куда нужно, чтобы полетела Тримбита и уничтожила мавзолей на Красной площади. Я считаю, что война может закончиться 9 мая, когда Лили Путин будет принимать парад, все они будут там идти. Вот. И в это время наши тренбиты просто полетят по Красной площади вместе в том месте, где будет стоять Лили Путин. Это было просто великолепно, прекрасно, замечательно. И в очередной раз показало, что Бог шельму метит. И вот это дьявольское отродье, которое находится на Красной площади, и там, где лежит труп, должен в конечном итоге труп Ленина быть уничтожен вместе с трупом Лилии Путина. Неймовірний прогноз. Просто влади не можна не радіти цим словам. І власне, чи повернеться в Україну залужний? Чи готується він до виборів, чи готується він до повернення можливо в збройні сили України? Як ви це відчуваєте? Як ви знаєте? Ну запад ще хат хочуть закриті з на вибори. Поэтому если совсем запретить Запад идти Зеленскому на выборы, то пойдет Залужный вместо него. Вот. Тогда премьер-министром Украины будет Зеленский, и ничего не изменится, страной будет все равно править Зеленский. Если же все-таки значит, получится так, что значит, не запретят Запад, не запретит Зеленского, то Зеленский пойдет на президентские выборы, а Залужный станет председателем Верховной Рады. В общем, все будут в полном, как говорится, комплекте, потому что, еще раз говорю, дорогие друзья, если пойдет президент и Зеленский, не пойдет Залужный. Залужный пойдет со своей партией в парламент и возглавит Верховную Раду. Если не пойдет Зеленский, пойдет Залужный и станет президентом. Тогда Владимир Зеленский станет премьер-министром и будет главой нашего государства в любом случае. Поэтому, значит, з патріоти будуть плакати, тому що все одно зв'язка З, той Заложний Зеленський, зе -за, вот, сработает в будь-якому случаї, і Україна все одно буде правити З. Дякую вам, Влади. Ну і на завершення. Коли ж відбудуться ті ж самі вибори в Україні, про які всі говорять у цьому світі, окрім нас, українців. Выборы могут состояться 26 октября, но если, значит, Москва, значит, в мае месяце объявит, что она победила НАТО и устроит грандиозный парад на Красной площади, вот. Ну главное им надо сделать, что 9 мая объявить, что война закончится, а то мы их засыпем тревмбитами 9 мая.